Так, вы спрашиваете, что мы покупаем дороже, чем металл. Вот такие вот двигателя, редуктора мы берем по большей цене. От 14 гривен за килограмм. То есть это за нерабочий. Если рабочий, то там ценник уже устраивается индивидуально. Вот такой мы покупаем. У кого есть, звоните, предлагайте. Приедем, оценим. Рассчитаемся на месте. И заберем. Готовы работать как по наличке, так и по безналу. Звоните.